Ну что, приготовление к первому в 22 году ски-туру. Сегодня с нами Александр, Екатерина, Диана, Роман, и Виктор, и Питер. Собачек тратит гораздо меньше усилий на подъем. Сказал вперед, вверх. Сегодня в итальянской части Швейцарии, поэтому нас сопровождают надписи на итальянском. Наша группа в сборе. Лидирует Саша в оранжевой повязке. Снега очень мало. Этот звук железных кошек. Когда подъем становится слишком крутым, иногда приходится их одевать. На лыжах спичках мега тонких. Он с такой скоростью шпарит. Очень сложный склон, крутой и с сильным ветром. Он Катюху лезет. Хочется привал, горячий чай, вкусный бутерброд и котлеточку. Питер, пусть всегда будет солнце! Пусть всегда будет мама! Пусть всегда буду я! Так, иногда приходится ехать вниз. Конечно, на камусах это не так просто, но Рома справляется. А Диана потихоньку и быстрее всех дошла. Просто главное не останавливаться. А я себе вырыл ямку и уже наслаждаюсь пикником с таким бомбическим видом. Солнце закончилось, начался дикий ветер. Вот такая вот у нас сегодня поверхность для ски. Раз я остаюсь дома и буду смотреть телевизор. А это Миша поднимает. Миша! Это как кино про альпинистов. Нужно прятаться в пещере, чтобы не сдуло. Это было очень, честно говоря. Особо дружелюбно. Это круто! Но это экстремально круто! Вот такие пироги, ребята! Но у нас есть ушки! А если есть ушки, значит все будет хорошо! Ну что, такой спуск. В принципе, есть неплохие куски снега, но в целом так себе. Так. Катюха! Саша, давай! Йоу! Вот такая вот эта каталка, ребята! Так, Диана едет уверенно. Красивая техника, несмотря на отвратительный снег. Рома. Хорошо. Вот он наш красавец Роман. Александр! Ребята спускаются. Питер сегодня первый
первый раз в скитуре на лыжах. Он вообще первый раз делает фрирайд. It's his first time. Yeah, he has very specific technique, like sitting. But doing great, really, taking into account that conditions are terrible. Very good, very good. We're proud of you, my friend. Так, Катя. Молодец, едет уверенно вниз. Что, наконец-то все наши подъемы вверх, надеюсь, закончены. Нам предстоит только спуск куда-то вот туда. О, как это радует. Очень было тяжело сегодня. Отлично, ребята, молодцы. Юху! Вот. И через кусты приходится проезжать. Наш новоиспеченный скитурщик Питер. Е. И Катюха держится молодцом. Катюха, Надаль-то выиграл. Вот так вот бывает. Что, реально, что ли? А какой счет-то? Все зря. Не знаю, 5 часов играли. Мы зря ходили, что ли? В общем, мы все целы. Вернулись. Счастливые. Ребята, помахайте ручкой. Юху! Все. До новых встреч, горы. До новых встреч, мои подписчики.